Привет! Ну, как я и обещала, сегодня у нас с вами фонетический разбор песни. Давайте сделаем так. Вначале мы с вами разберем песню саму. Я буду петь по, ну, давайте так, по 4 строчки, чтобы не очень большие куски были. Мы будем разбирать эти 4 строчки, потом следующие 4 строчки и так далее. Мы всю песню разберем, а потом в конце уже я ее полностью спою, а вы споете ее со мной вместе, обращая внимание на все фонетические моменты, которые мы с вами разберем. Песню для сегодняшнего разбора я выбрала «Umbrella». Поет ее Рианна. Давайте, сразу... Без песни, да? Сначала просто первые 4 строчки разбираем. Сначала сразу к делу, потом уже развлечемся. You have my heart, and we'll never be worlds apart. Maybe in magazines, but you still be my star. Вот, что здесь такого? You have my heart. You have my heart. Во-первых, не делайте you, не вытягивайте. You have, you have, you. Как будто вы хотите сказать не you, а ye. Да, только губы как чуть-чуть скругляете на у, но говорите и. У вас получается you, you такой, да, он должен быть очень, потому что у, он, да, в горле произносится, поэтому у вас и you будет такой, you. You have my heart, and we'll never be worlds apart. Обратите внимание на слово worlds. Это не worlds, это worlds. W всегда твердый. Да, нельзя его на ве смягчать. W. Но при этом a у вас тоже твердое. Не о, опять-таки губы вообще не это. Поэтому для того, чтобы не скруглять губы, я вам предлагаю улыбаться. And we'll never be worlds apart, worlds, worlds. Да, вот вы должны улыбаться. Apart, давайте произнесем с вами с придыханием, потому что все-таки, тем более, что это песня, у нас там каждое слово, да, оно под ударением, тем более здесь apart, and will never be worlds apart, apart, оно под ударением, поэтому произносить его будем с придыханием. Maybe in magazines, magazines, это не magazines, а magazines, ma, там a, maybe in magazines. Magazine, лягушка, cat, да, mat, magazines, but you'll still be my star, but, там мы с вами потеряем t, потому что, как мы с вами уже разбирали, да, в разговорной речи, t, вот особенно в таких неважных, незначимых словечках, как but, t мы не будем употреблять, просто but you'll still be my star, but, но вы должны сделать glottal stop там, да, вы должны голос прервать, but you'll still, нельзя but you, да, не распевать, but you'll still be my star, вы лучше star потяните, потому что там долгие гласные, а вот вы его и потянете, давайте еще раз. You, you have my heart, and we'll never be worlds apart, maybe in magazines, but you'll still be my star. И дальше. Baby, 'cause in the dark, you can see shiny cars, and that's when you need me there, with you I'll always share. Здесь какие есть моменты? Baby, 'cause in the dark, in the, нужно the не потерять, что он между зубами, да, не in the dark, и re не произносится в слове dark, потому что оно перед согласной, in the dark, in the, у вас уже язык встает уже между зубами, in the dark, да, вот, dark, долгий, а, но здесь вот в песне очень хорошо тренировать на самом деле на песнях, потому что как раз там мы и тянем, in the dark, вот она же длинная, dark, вот вы ее так и распеваете, в конце, там, где нужно распевать, англичане никогда не поставят слово с кратким звуком, да, поэтому у вас вот и будет так, in the dark. You can't see shiny cars, you can see shiny cars. Can't у вас не будет с придыханием, потому что там you can see shiny cars. Вот на cars у нас ударение падает, поэтому cars у вас будет с придыханием. А can't проглотите. You can see shiny cars, а cars уже с придыханием. And that's when you need me there. That's... Не теряйте звук лягушка. А.
That, and that's when you need me then. Дальше need me, need me, не need me. That's when you need me there. Need me, need me. Да, хоть и там d, не надо его взрывать, здесь считай, что там m идет. Должна быть ассимиляция, звуки подстраиваются друг под дружку. With you I'll always share. With you. With, обращайте внимание на все межзубные звуки. With you, опять-таки не you, не with you. With you, you, она такая более мягкая. With you I'll, и не I'll, а действительно практически как I'll. Тем более, что он без ударения там, да, with you I'll always, там на always у вас будет, и на share. With you I'll always share. И вот даже share вы будете растягивать. Давайте еще раз целиком куплет споем. You have my heart, and we'll never be worlds apart. Maybe in magazines, but you'll still be my star. Baby, cause in the dark, you can't see shiny cars. And that's when you need me there. With you I'll always share, because... Теперь приступаем к припеву. Молодцы, куплеты долели. Because when the sun shines, we'll shine together. Told you I'll be here forever. And I'll always be your friend. Took it off and I'm stuck it out till the end. Здесь немножко такая скороговорка получается. Это надо просто потренировать. Значит, when the sun shines, не sun shines, это не русский «а», а это вот эта крышечка, да, but. Вы же говорите but, не but, а but, то же самое, sun. When the sun shines. Хоть русскому человеку хочется распевать, да, when the sun shines, но этого делать не нужно, вот shine вы распоете. А sun – это краткий звук, и англичане не могут тянуть краткие звуки, вы это уже знаете. То же самое и в песнях. When the sun shines, we'll shine together. Опять-таки, не together, ге не тянется, потому что together, там э краткий, поэтому вы будете the тянуть. When the sun shines, we'll shine together. The, видите, тянется, ге, просто мы не можем его растянуть. Told you I'll, told, с придыханием, told you I'll be here forever. Told, с придыханием, и там oh, told you I'll be, не I'll be, а I'll be, потому что он без ударения, и вот этот теряется. Told you I'll be here forever. Опять-таки, не forever, да, не тянется, потому что там краткий ever. Значит, вы скажете forever, и вам нужно потянуть, вы будете в тянуть, как бы странно это ни было. Told you I'll be here forever. Said I'll always be a friend, always. Не теряйте z, звонкую на конце, не always, а always. Здесь легко, потому что там b звонкая после этого. Always be, be. Always be, как будто с b вы поете. Said I'll always be a friend, took an oath and I'm stick it out till the end. Вот здесь надо потренироваться. Took an oath, and I'm stick it out till the end. The end, вот здесь самое, ну, остальное вы просто как бы должны суметь выговорить и запомнить. А вот the end, здесь важный момент, артикль, все привыкли говорить the, да, он не совсем, он не the, он произносится как the нейтрально, если после него начинается слово с согласной буквы. Здесь у вас end, это гласное, поэтому вы артикль будете произносить как и, the. Но, опять-таки, поскольку на него ударение не падает, то долго мы его тянуть не будем, the, мы скажем просто the. Но, тем не менее, это будет не the end, а the end, the end. И вот это ие, ие, the end. Took an oath and I'm stick it out till the end. Вот. Значит, давайте. When the sun shines, we'll shine together. Told you I'll be here forever. Said I'll always be a friend. Took an oath and I'm stick it out till the end. Now it's raining more than ever. Know that we still have each other. You can stand under my umbrella. You can stand under my umbrella. You can stand under my umbrella.
здесь какие моменты, давайте. Now it's raining more than ever. Там особенно такого ничего нет. Главное, вы до этого все думали про звук межзубный, да? Здесь не говорите it's raining. It's raining. Там все-таки с... It's raining more than ever. More than ever. Ну, ничего такого. Опять-таки, не тянете. Не ever, more than ever. Краткое должно быть. А уже ва вы растягиваете. More than ever told you. Что там? Know that we'll still... That опять-таки, ты можно упустить. Know that we'll still have each other. Each other. Чашка чая, да, твердая. Know that we'll still have each other. You can stand, you, не you, а you. You can stand under my stand. Stand произносится без придыхания, потому что даже если там, во-первых, он без ударения в данном случае, но даже если бы он был под ударением, вот эти ПТК, если перед ними стоит звук С, то это произносится без придыхания, потому что С уже достаточно сильный. You can stand under my umbrella, you can stand under my umbrella. Опять-таки, ла тянется, потому что umbrella, там краткий, и он, ну, не может он тянуться. Не umbrella, да, а umbrella. Все-таки ла у вас, а краткий. Ну, давайте еще раз весь припев. When the sun shines, we'll shine together. Told you I'll be here forever. Said I'll always be your friend. Took enough and I'm stick it out till the end. Now that's raining more than ever. Know that we still have each other. You can stand under my umbrella. You can stand under my umbrella. You can stand under my umbrella. Все, это мы разобрали. Приступаем ко второму куплету теперь. These fancy things will never come in between. You're part of my entity, here for infinity. Опять-таки, видите, тянутся все-таки... Мы тянем окончание больше, потому что вот там, где краткий звук, если бы он был долгий, конечно, бы мы его тянули, как duck, да, мы тянули в начале в первом куплете. These fancy things, things, не тяните, это не things, да, там thing, краткое, поэтому вы тянете носовой вот этот. These fancy things will never come in between. Вот between там... Вы тянете, конечно, потому что between, там как раз долгий. И обратите внимание, что это не between, between. Вы не звонко произносится, а глухо. Between. Как будто вы шепотом говорите. B, потом in. Between. Вот. Between. You are part of my part. Он все-таки под ударением, поэтому вы произнесете его с придыханием. You're part of my entity, here for infinity. Here, не here, а here, это выдох. Here for infinity. Поскольку for, после него идет у вас опять-таки гласный, вы будете r произносить, там, это вот этот linking r получится, связующий r. Here for infinity. Infinity, опять-таки там краткие, поэтому тянется T. Infinity. When the war has, вот war, война, там как раз R не будет произноситься, потому что после этого идет согласный звук H, да? War has, но war сделайте вот таким глубоким, и это не will, а war все-таки, действительно O. When the war has took its part, took, без придыхания будет, а вот на part, when the war has took its part. Но вы не можете сказать, it took its part, вы выдохнетесь, особенно если вы поете. Поэтому давайте придыхать part, оно ударное. When the war has took its part, when the world, a world, опять помните, да, у нас уже было world в первом куплете. W, твердый new world, a world. W, a world. When the world has, d, звонкий, when the world has dealt its cards, cards, опять-таки с придыханием, да? If the hand is hard, if the hand is hard, d, звонкое, не теряйте, hand,
тоже все вот эти все звонки. If the hand is hard, together we'll mend your heart. И mend your heart, там такой момент. Mend your, вот когда у вас на стыке есть, и они без ударения произносятся d-i, то они у вас j-j-j. Как бы начинают немножко свистеть, дж такое становится. Together we'll mend your, не mend your, отдельно mend your heart. Вот. Давайте прям попробуем с вами спеть весь куплет полностью. Я начала первую половину спела, да, разобрала весь куплет. Сейчас мы теперь споем полностью его. These fancy things will never come in between. You're part of my entity. Here for infinity, when the war has took its part, when the world has dealt its cards, if the hand is hard, together we'll mend your heart, because... Ну и дальше идет наш припев. Готовы? When the sun shines, we'll shine together, told you I'll be here forever. Said I'll always be your friend, took it off and I'm stick it out till the end. Now that's raining more than ever, know that we still have each other. You can stand under my umbrella, you can stand under my umbrella. You can stand under my umbrella. Вот, вот, собственно, и вся песня, да, там два куплета и припев. Мы его с вами разобрали. Еще раз такое суммирование, sum up. Даже если этой песни краткие гласные в ней не тянутся, тянутся либо сонанты, то есть те, которые вот эти все носовые, либо, если уж выбора нет, то вы тянете вот это вот безударное окончание. Все звонкие на конце остаются звонкими, да, такие как, например, hand, world, hard, не оглушайте их. Теперь не забывайте даже в песнях, не забывайте про придыхание, хоть это может быть тяжеловато, когда вы поете придыхать, и так вроде вы тянете голос, а вам еще нужно что-то выдохнуть там, ну вот, тем не менее, с придыханием песня звучит гораздо более по-английски, гораздо более красиво. Ну и, собственно, звуки «с» и «д» по-прежнему на них обращайте большое внимание, потому что, так же, как в устной речи, в песне хочется, там, думаешь о мотиве, думаешь о том, какая песня красивая, и забывается именно вот сами звуки. Поэтому с вами так их и отрабатываем очень тщательно, особенно вот в начале, да, чтобы они вам зазубрились, прям запомнились, чтобы до автоматизма довести, и уже даже в песнях или в устной речи они вам не мешали. Ну что, готовы со мной вместе петь всю песню? Never be worlds apart, maybe in magazines, but you'll still be my star, baby, cause in the dark, you can't see shiny cars, and that's when you need me there, with you I'll always there, because when the sun shines, we'll shine together, told you I'll be here forever, said I'll always be your friend. And I'll stick it out till the end. Now it's raining more than ever. Know that we still have each other. You can stand under my umbrella. You can stand under my umbrella. You can stand under my umbrella. These fancy things will never come in between. You are part of my entity, here for infinity. When the war has took its part, when the world has dealt its cards, if the hand is hard, together we'll mend your heart. Because when the sun shines, we'll shine together, told you.
mouth and I'm sticking out till the end. Now that's raining more than ever, know that we still have each other. You can stand under my umbrella, you can stand under my umbrella. You can stand under my umbrella. Ну, собственно, вот и получился такой фонетический разбор песни «Umbrella». Я надеюсь, что он вам понравился. В дальнейшем у нас таких разборов будет больше. Будем добавлять в дополнительные материалы. Пойте вместе со мной, улучшайте себе настроение и произношение. До новых встреч!